Сегодня у нас святкование Дня Места, влаштовываемый турнир с TFC. BC. у нас до 18 роки. такие турниры у нас первый. Настроение отличное, готовы побеждать, убивать, становиться первыми. Сперники на самом-то деле, да, на этом турнире приехали сильные, но мы все равно сделаем больно. Да, это побоище жесткое, на самом -то деле, я -то сам это прекрасно понимаю. Я не знаю. Ну, я думаю, мы вообще должны агитировать за здоровый способ жизни, за то, чтобы молодежь занималась спортом. И думаю, такие эффектные бои должны как-то людей привлечь к этому. Вы молодцы. Давайте прищеплите молоди любовь до спорту, до боевых мистецтв. И рубить нашу нацию, нашу Украину кращую и сильнейшую. My name is Valentin, I'm 17. Я жесткий перец, вот время называют немец. Мне очень нравится драться. Я очень рад, что я победил, поскольку этим соперникам мы проиграли год назад на DFC в Черкасске. Всем советую. Не сидеть за компьютерами, не играть в доту, а выходить и заниматься спортом.